Хотіли б почути ваш прогноз до про військового конфлікту, який зараз розгортається на сході. Що буде далі на вашу думку? Ви you Знаєте, know, сложно сказати, опять же, тут прогнози не благодарне, але от зараз розвертується, скажімо так, вот мирний план, і да? є два мирних плани. Один план Путина, который я считаю… Симпунктивный, кен озвучил. Это абсолютный, ну, такой, знаете, брутальный, наглый в очередной раз развод. И мне кажется, я уверен, что на него ни в коем случае вестись нельзя. Более того, Путин сейчас выбрасывает этот месседж перед, а, санкциями Европы, чтобы они были более мягче, и перед ключевыми решениями НАТО, чтобы они тоже были менее жестче. Второй есть план, план Петра Порошенко, который принял мирный план, который принял, ну, по сути, где-то санкционировал весь мир, что в том числе, дочерче, Володимир Путин на зустрічі в Мінську, як ішлось в заявах після цієї зустрічі, сам Порошенко сказав, що всі президенти, які були на зустрічі, підтримали плани Абсолют, да, верно. То, мир, план Горбача. Абсолютно вірно. Тут мир мирний план можливий тільки якщо а, он ні в образом не затрагивает государственный суверенитет Украины. ни на сантиметр. Не, не может идти речь ни о каких государственностях, признании государственности Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, какой-либо автономии. Второе. Все военные и вся военная техника российская должна покинуть пределы Украины. И третий момент. Кто-то, а конкретно Россия, должна возмещать убытки, которые были нанесены, нанесены в результате этой военной агрессии.